Здрасте. Добрый вечер. Меня зовут Виталий, как к вам обращаться? Александр. О чем, Александр, здесь беседуете? Россия, Украина. Ну, если брать последние новости, то, наверное, сами саммите И ну, что если это вам он... дает? Не знаю, что узнать. Это же последние новости. Последние новости издают из интернета, ну, из телевизора. Ну, я же посмотрел. Ну, теперь вы хотите что тоже из чат-рулетки узнать. Конечно. Мнение других людей. Я узнал, Зачем вам мнение специально. других людей? Ну, согласны вы с этим или нет? И что вы об этом думаете? Зачем вам мнение других незнакомых вам людей? Что вы с этими мнениями Хорошо, а как делаете? Хорошо, как вы это допустим, смотрите. но всегда так делается, смотрите. Есть, допустим, основные люди, за вы не этом, отвечаете на мой вопрос. Зачем вам мнение чужих людей? Что вы с ними чтобы делаете, с этими мнениями? Вы не можете составить свое ну, мнение на основании интернета и телевидения. Ну, мне хочется в плане журналистики, мне хочется иметь вторую сторону. Что она имеет? Я, допустим, имею свое мнение, но, допустим, ну, хочется. Ну замечательно. Имейте его правда. дальше. Зачем вам мнение других людей? В смысле, нет? Ну, для как работы. Это... Я понимаю, если вы но журналист, точно... вы собираете мнение, вы потом пишете статью, вы на этом зарабатываете, вы с этого живете. Зачем вам здесь чат рулетка чужие мнения? Я мнение? уже написал статью. Тем более, ну, что я вы уже написали написал статью. статью. От живых людей Слушайте. Ну, ну то вы же что... уже в той статье, как я согласна, вы показали, я и я не не одну мере. сторону, и другую сторону. Зачем вам еще дальше? Ну, хочется Я а... понял. А... Задавайте Она вопрос. Еще потому что это выпишет. разговор ни о чем. Она, допустим, ничего не. Я понял. Задавайте свой вопрос. Скажите, это саммит был о чем или нет? Круто. Этот саммит прошел, как планировался или нет? Не знаю, я как. И что такое саммит? Я не знаю, что что там планировалось. Вы знаете, что там планировалось? Саммит. Саммит. Не Может, знаю, если summit? мне нужно посмотреть, я сейчас посмотрю, что такое саммит. Саммит. Что такое саммит? Саммит, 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 саммит. Встреча, переговоры на высшем уровне, но. Ну. ну, высший уровень это президент. В каждой стране по-своему. Где-то монарх, где-то президент, где-то ну, премьер-министр, а где-то представ... представитель да. страны. Ну. Ну, допустим, в Англии, в Англии допустим, это вице-президент. В Англии есть вице-президент, офигеть. Вы такой журналист, как я, доктор. Я понял. Где в Англии есть вице президент? Где в Англии есть пост вице-президента, журналист? Якобы. Хорошо, Ришесунок, Кто? Ришисунок, премьер-министр. Премьер-министр. Вице-президента нету О, в Англии. Все, хорошо, тогда извиняюсь. Вице-президента нет в Англии. Вы все меня хорошо. что, проверяли Мне, конечно, на уровень ошибся, св... соответствия своей Окей. глупости, что ли? Или как? Я согласен, я ошибся. Слушайте, так. я с вами согласен, я ошибся. Замечательно. Так что вы Конечно. хотели услышать? Саммит все, это встреча да. на высшем уровне. Что там да. планировалось, я не знаю. Меня в планы как бы не ставили. Не сообщали мне о планах, что там планировалось. Нет, ну там изнач изначально было. В результате раз, есть коммуники этого саммита. 10... Ну, которые не все подписали. Не все подписали, да. Так бывает. Это международные встречи. Нет, Здесь смотри, не все я, подписываются. Ну, как бы, я, я в чем суть вашего вопроса? я не хочу там... Вот, и, вот спасибо большое. Да. Я говорю, мне кажется, все-таки нужен, допустим, саммит на, допустим, высшем уровне. Вам, бы, если бы кажется, Россия, то надо либо креститься, говорю, либо как... в церковь ходить. Что значит вам кажется? А мне не хорошо. кажется. Смотрите, а, как а... интересно получается. В чем суть вашего вопроса, молодой ну, человек? Хорошо. Александр. Можно? Хорошо, можно достичь мира без двух сторон. Можно достичь мира без двух верит. сторон, если Россия капитулирует. Будет прекрасный мир, тихо и спокойно. Хорошо. Вопрос в другом. А у вас есть такие возможности? У вас куча вопросов. Давайте какой-то с одним разберемся. начинают уже поджигать. Что, да, так? у вас люди уже начинают поджигать, допустим, транспорт, ТЦК и все. И что, из этого следует? Что нужно сдаться России? Ну, к чему, Нет, к к чему следует, эти что предложения? Вы хотели что-то спросить? Есть. Вы спрашиваете. А то вы какие-то свои я предложения говорю, говорите о вице-президентах в Англии. Что у меня возникает нет, сомнение. Я, я, смотрите. Нет, я объясню, знаете, в чем проблема? Да не что надо мне страна, объяснять. Вы хотели спросить другое ресурсов, мнение. Да, и, и, вот и нет, спрашивайте нет. его. Вы же сюда мнение пришли спрашивать. А страна... Я вас впервые спросил, Хорошо, зачем а страна... вам чужое мнение. Но потом бросил уже Хорошо. этот вопрос. Спрашивайте уже свой вопрос. А я могу теперь спросить? Хорошо. Как вы думаете, страна без ресурсов своих может иметь свое мнение или нет? Страна без ресурсов может иметь свое мнение. Следующий вопрос. Ну, ее могут нахуй послать при своем мнении? Э -э могут послать То и нахуй. Вся всякое обрывает в этой жизни. Да. В чем суть ваших вопросов? А вам не кажется, что... Каждый не кажется. Мне если России, кажется, я человек. крещусь и либо в церковь веду. Такие вопросы не задают, вы не журналист, да, вы... вы даже близко к журналистике не стояли. Вы кто по профессии, Александр? Ну, конечно, это... Вы кто по профессии, Александр? Слушай, слушай здесь я не журналист, это Кто вы по профессии, а зачем вы соврали с самого начала, что это вам дает, это вранье? Ну не знаю. Вы не знаете, просто зачем за... вы врете и просто врете, по привычке. Да. Понял как вся Россия, правильно? А, не, пока я, я, я меня не обобщил вы за всю Россию. Сказать, я вам не, я за в... вам не скажу раз. за всю Одессу. Вся Одесса очень хорошо. Но ну, и молдаванки, хорошо. и пересиб там. Скажите, и так дальше. А... Я уже по тексту не помню. А в интересах? Кто вы, вы по дальше? профессии, Простите, Александр? Технолог бродильных производств. Бродильных? Сильно на бродили, я понял. Да. Александр. Ну да. У нас в Новочеркасске много заводов. Я понял. Вы напоминаете ну, мне это не факты Работа из истории моих родственников, ображений. Что? Ну, у моей родственницы, она училась на архитектурном факультете. А на архитектурном факультете Круто. преподают такой предмет, преподавали, во всяком случае, как канализация. Ну, ну же, архитектор должен знать систему канализации. И у них был такой преподаватель с юморком, который приходил после лекции по канализации, а студенты все, ну там приходят же по звонку, там еще что-то шумят. Он спрашивает, студенты, что у вас было за предыдущая пара? Мне говорят, канализация. А, он говорит, а, так вы еще журчите до сих пор. Так это вы до сих пор бродите после работы. У вас брожение, процесс не прекратился, я так понял. Да, так, Александр, мире, вы не знаете, будет, почему вы врете нет. и зачем вам тогда этот саммит с нет, Давайте любой вопрос. Нет, конечно. Нет, любой вопрос все... вам задать? Что я такое все, у меня... спину Миона, конечно. если любой вопрос, Александр? Нет, вопрос по Украине, по Украине и России. По Украине и России, когда появился не знаю. термин Россия и когда? Когда появился термин Россия, где и когда и что он означал? Товарищ технолог нет вопрос нашего конфликта вашего не, не, а, не, вашего не конфликта почему говорить, ваша что страна это, напала да, что на, на нашу у... страну александр все очень просто точно согласен есть безопасность одной страны есть безопасность вы хотели себя страны. обезопасить от статьи от страны без ядерного оружия и вообще практически без оружия чем же мы угрожали Легко. российской федерации александр да. Все, Мы хотели объяснять. дойти до Урала, наверное. Да, 2, да, да. План Барбароса. На Бухарестском саммите ага. Украина себя заявила как членом НАТО. Мы а, не было. заявили себя как членом НАТО. Ну, такое было или нет? Нет, вы врете. Ну, вы врете, вы там бродите ну, шо, до там сих придется. пор, Александр. Хорошо, хорошо. А что было в Бухаресте? Не знаю, но мы не заявили себя как член НАТО. Мы не можем себя заявить как член НАТО, потому что мы не член НАТО. Видите, как Люди, Александр стремящийся в члены НАТО. И вы стремились в члены НАТО, уважаемый Александр. Вы как и Украина, я имею в виду невылично ваша пара, страна, пара, страна, работали по программе партнерства ради мира. А это одно из условий по да? пути, да, по пути в НАТО. Вы об я этом абсолютно, знали, Александр? Я абсолютно да, абсолютно. Вот, смотрите, и мы хотели согласен. в НАТО, Россия. и вы хотели в НАТО. Так в чем, почему вы на нас абсолютно. напали, Саша? Почему ваша страна Объясняю. напала? Причем здесь НАТО? Еще раз вы не можете Посмотрите. объяснить, Саша. Вы, вы можете да. только высказать собственное мнение. Я могу объяснить. Нет, не, объяснить вы не можете. Я и без вас прекрасно знаю. Я могу. Вы можете высказать только собственное Нет, мнение. Я могу. Смотрите. Нет, не можете. Легко. Вы можете высказать, это, это... Саша, собственное мнение. А можно я попытаюсь? Я слушаю ваше собственное мнение. Слушаю. Ну, вы. А. Да. Можно я скажу? Да, конечно. Можно я скажу? Да. Да, смотрите. Самое главное правило, страна не может обеспечивать безопасность своей страны без нападения на Правильно? Согласны? Нет. Ну, вы лжете, вы Смотрите. Чуть -чуть в две вы бродите это сих пор. Нет, нет, нет. Хорошо. Вы Докажите, же... что я лжу, что в 2008 я ничего не году должен Украина доказывать. не была, допустим, уже Мы не то, было... позиционировали как члены НАТО Хорошо. себя. Все. Какой еще доказательство? Хорошо. В Конституцию вас при приняли это все? Конституцию мы это внесли после вашего у вас нападения, у вас в Саша. Да. Конституцию мы внесли Но, после вашего нападения. А нападение, вашего, произошло, напади... после а того, нападение как... произошло в 2014-м да. 2014, а наш... Саша. Да, да, не в 20 2022-м, а в 2014-м Саша. Давайте разбираться, давайте. почему вы в 2014 году да, напали на Крым Хорошо, и обжали наш... Крым, Саша. Ну, во-первых... На Крым никто не нападал. Нападали. Даже Путин это признал. Саша, вы до сих пор бродите от... и не слышали слова Например, Путина. Откуда там была переброска войск с российской территории? С территории с российской была переброска войск в Крым. Российский спецназ захватил парламент Крыма. Хорошо, российский спецназ Что ж тут захватил парламент хорошего. Вы захватили он... полуостров. Нет, нет, нет. Отку... Откуда... От... Подождите, от... А вы в курсе, что в курсе. ваши же люди говорят о том, что Меня не, мне абсолютно не волнует, что говорят извините. мои люди. Это не доказательство, что мои люди говорят. Доказательством предали, есть захват Крымского парламента, Принесите. блокирование что украинских вы частей на полуострове. А слова моих соотечественников Хорошо. ничего не значат для меня. Да. Еще. Куда делся Яценюк? Расскажите мне. Абсолютно меня не интересует, куда делся Яценюк. Вы мне расскажите, с какой целью. <с хорошо, Смотрите, а почему, мы, хорошо, Саша, мы разбираем вопрос да. о вторжении не, не, не. российской армии в да, Крым. Да, да, да. Куда делся Яценюк? Меня не интересует. Хорошо, Что говорили а прицеп... мои сограждане хорошо. в Крыму? А Дважды говорю, не интересует, Саша. Почему, по какой причине российские войска в феврале 2014 года напали на Украину и отжали Крым? По какой причине? Легко. По причине того, что в любое время могло и оно сменилось. Кто? незаконное право конституции незаконное право украинской конституции Федерации. согласен. Когда девяносто третьем да, году незаконное, когда незаконное, в 93 да третьем году конституционный Россия. Россия суд Россия поняла, что допустим, Российской Федерации вынес постановление о том, что действия Ельцина по расстрелу Белого дома были неконституционными, Это я согласен с вами, что действия были неконституционные, конституционные. Никакой Хорошо. суд не а... вынес постановление о действиях Украины. власти. вы это России. А поэтому я вас спрашиваю. Почему? По какой причине э, вы, вы какой вторглись России, в Крым? Нет. Предъявили мы что-то России, не предъявили. Нет. Не Крым? имеет, Саша, Прожите, никакого Крым? отношения. Скажите, Крым пожалуйста, Крым по какой сдан. причине российские Прожите. войска вторглись Крым. в Крым? Саша, по какой причине Еще раз говорю, остановитесь? Раз. Российские войска вторглись в Крым в 2014 году. По причине того, чтобы дальше не распространение всего Чего? того, что происходило на Майдане. А вас волнует мой Майдан? Это наше Против внутреннее украинцев. дело. Когда вы стреляли под, из танков по Белому нет. дому, это а ваше нет. внутреннее дело. На вас никто не нападал, Саша. У вас нарушена логика, Саша. Хорошо, вы Я сомневаюсь, нам, что, что в этих Хорошо, вы технолог продильного производства. Я понял, я вас услышал. У вас какие-то вопросы есть, Саша. Хорошо. Белый дом. Вы нам что-то предъявили или нет? А, а что мы должны были что-то предъявлять? Уже что нет. Это ваше внутреннее дело. Вы можете расстреливать друг друга. Я говорю, вообще, с большим что... удовольствием. Я, я говорю про то, что У... да, Украину сейчас. На этом парламентском саммите, допустим. Да, причем тут парламентский саммит? Я страны, вас спрашивал, почему вышла... вы напали я... в 2014 сколько... году Скажите, на Украину и отжали будет, Крым? Это Саша, почему в 2014 году российские войска напали на Крым и его отжали? А... Причем тут саммит? А у людей спросите. Саша, я спрашиваю ваше Ведь мнение? Это они лежит с такими, Есть, Саша, причем тут мнение каких-то людей? Я ваше да, мнение а спрашиваю. спрашиваю. Саша, по какой причине Россия напала на Крым? НАТО не проходит. Референдум, В НАТО мы и Что? И угроза жизни крымчан. А кто Референдум вас уполномачивал защищать крымчан? На основании какого документа вы получили полномочия защищать крымчан? А нет, Никакого нет. документа нет, вы любая просто вторглись. Которой... Вы просто вторглись. Вдор. И вот я и любая спрашиваю. Страна, по какой причине, Саша? Лист, да, но, да, так же, смотрите, это, это также все легко и просто, допустим, да. как, если Почему вы вторглись в Крым? Вот ваши хозяев, по допустим, какой если причине? Брать? Если, допустим, у них смотрите. По какой объяснить? причине вы вторглись в Крым, допустим, Саша? В них, Причем, них, Причем них. здесь наши хозяева, которых нет. Ваши хозяева китайцы, например. Они заставили вас вторглись в Крым. Мне очень нравится, что вы признали да. ваших хозяев. Ваши хозяева да. китайцы, я, я говорю, согласен. Про это так? Я ничего не признавал, я признал, что ваши хозяева да. китайцы. Почему хорошо. вы вторглись в Крым? А, а чем, хорошо, а чем вы нас вторглись? Да я вас 28 раз спрашиваю, почему вы в Крым вторглись, Саша? Хорошо. Это нехорошо. хорошо, это Потому плохо. Потому что люди Крыма... И это все было сделано... Люди по Крыма что? Захотели это, и это было сделано. А где-то я могу собой. проверить, что не Какое захотели. Какое-то вооруженное сопротивление было в Крыму? Это не имеет никакого... А, скажи, было скажи, вооруженное сопротивление. А, Погиб вооруженные... наш прапорщик. Было. Почему вы, например, например, например. Почему вы вторглись в Крым? Почему вы вторглись в Крым? И сколько жертв? Вторглись в Крым, как минимум, одна. Это не может и без жертв торгаться. Да, Гитлер, это, это, это Гитлер вторгся Сейчас, в Австрию образом. без единой жертвы. У него были причины, понимаете, да, да. вторжения. Он сумасшедший был, Гитлер, пусть... нацист, точно такой же, как твой Путин, пусть... сумасшедший нацист и расист. Почему М -м. он Но вторгся пусть... в Крым? Круто. Саша, как почему не Путин вторгся в Крым да. в феврале 2014 -го года, Саш? Потому что люди его позвали. Люди его позвали. Хорошо. Где люди его позвали? Где это Путина письмо? Или Саша, где это письмо, что люди позвали Путина? Ну покажите мне это письмо, телеграмму. Не знаю, голубиную почту покажите мне. Ну покажите мне просьбу жителей Крыма, Саша. Ну, можете показать? Нет. Только процесс Есть можете показать. Вернее, нет, не декларация о том, что был сделан, допустим, голосование. Раз не было, было это сделано голосование. Вещь. Какое голосование, Саша? Какое голосование? Кто голосовал? В Крыму. Кто голосовал? В когда голосовал? тогда когда оно проводилось? Когда оно? Проводилось. Да. Что такое оно? Гуано? Вы серьезно? Вы будете цепляться за все? Слова Я спрашиваю сейчас? вас, а Саша. Что а что Саша, по вашему личному мнению, почему российские войска, которым команду дал сорта, Путин, например, вторглись в Крым в феврале четырнадцатого года? Какой да, какой Саша, был, почему? По какой причине? О том, что, допустим, нужно Да. Саша, том, нужно по какой причине российские войска вторглись в Крым? Российские войска вторглись в Крым, в Крым. Войска, да, в Крым захватили парламент Симферополе, в Симферополе русских нет, войск подожди, не было. А, подожди, Саша подожди. не было в Симферополе русских войск. Как Хорошо, они там, там оказались? На, на, покажи мне на видео, покажи мне на видео хоть одно сопротивление, где кто-то сопротивляется. Так не имеет никакого У значения сопротивления. Я спрашиваю причину по какой. российская войска а торжественно. -то, да. Хорошо, а слово я... вторжение. Тут не надо никакого сопротивления, не убийства Окей, ни одного солдата да. и мирного да. жителя. Да. Почему, Александр? Ну, да. И люди за это проголосовали все. Почему, Потому Александр, в феврале есть, вторглись российские нет. войска? Уже так? Я же говорил. Почему российские Мы войска можем. в феврале в 20-х числах вторглись в Крым, Саш? Все легко, согласно 51-й статье Конституции. Нету в Конституции России 51-й статьи, которая об этом говорится. Вы, наверное, Устав ООН имеете да. в виду. Да. Там устав ООН. Это внутренний документ действия ООН. Это как уставка ПСС. Да. Это не значит, да. что уставка ПСС распространялся на всех граждан Советского Союза. Я, я могу... И устав ООН я могу... тоже не распространяется. И там я нету могу... ничего в уставе ООН. Открывайте Хорошо, 51 -ю. статью, Саша. Открывайте 51 статью, будем читать. Открывайте. Зачитайте Нет. мне, Александр, 51 статью. Я знаю. Как Саша, она зачитайте учить. 51 статью, вы ее не знаете. И вы понятия Я знаю. не имеете, что такое устав ООН. Я знаю, там говорится. Зачитайте мне эту статью. Боже, чувак. Зачитай, чувак, мне эту статью. Чувак, открывай, зачитывай. Зачитывай. Будем читать по слогам, Александр. Да, в дальнейшем. По словам будем, по слогам читать. 51 первую да. статью открывай. Да. Устава ООН. Да, настоящий устав ни мере не права на индивидуальную и коллективную соборону, если производит вооруженное падение на члена организации. Да, вопрос в том, и что? что самый почему вопрос, вы в том, напали в феврале? Да. Крым член да. организации Это ООН вот. был. Саша. Россия И напала Крым. на Украину. Причем здесь 51 статья. Какой Крым? Ты, ты на Крым, на украинский на Украин. Крым. А, Крым. А, Демир, в феврале. Ебнулся а, да. ты. Еще когда бродил немножко. В процессе брожения. Мы, мы, мы говорим сейчас про ДНР. Я все, Демир. цирк закончен. Саша, смотри. Смотри. Смотри, Саша. Читать умеешь? Да. Посчитал? Да. Пошел туда да. же, да. куда тебя направили. Ну это же можно было долго слушать проблемы со звуком у Саши. Вот. И проблемы с брожением у Саши. Саша бродит, по-моему, какой-то уже день. И не только вокруг да около.